Ой, все, крошки, я дома. Отвела Дамира в школу, когда ко мне такая подходит уборщица. Нашла, ты слышишь, самую левую, думает, что я вся такая божий одуванчик, что я ответить не смогу. Говорит, вот, провела ребенка. И говорит, иди, что ты на него смотришь? Что вы, родители, все на своих детей стоите, смотрите? Но он переоденется и пойдет себе. Что вы тут стоите? Мне потом окна вытирать. Они потом заляпанные. Я говорю, так, женщина, говорю, я окна не трогаю. За остальных, говорю, я отвечать не могу. Стояла тут и буду стоять. Смотри, какая хитрожопая. Вот. Короче. Она вообще очень злая женщина. Очень. Я сначала думала, она добрая, такая бабулечка-красотулечка. Ой, нет, она очень злая женщина, как выяснилось. Я не про эту ситуацию конкретно, а вот вообще говорю. Тоже такой момент. Сейчас ремонт делают в подъезде. Я смотрю, у нас... У всех, короче, заклеены, завешены двери. Мы выходим с Дамиром в первый день, а еще не было видно вот этого всего ремонта. Это там чуть ниже начали, до нас еще не успели дойти. Дамир говорит, мама, что это? Я стою, думаю, блин, может, дверь опечатали так конкретно, не чисто полосочку. Думаю, может, умер кто, еще что-то. Ну, фиг его знает. Нет, слава богу, все живы, это просто ремонт. И самое интересное, только у нас дверь не заклеена, не заделана, и у нас она чистая. То есть, я прохожу через подъезд 8 раз в день, минимум. Минимум, каждый день, 8 раз в день я прохожу через подъезд. Туда-сюда, туда-сюда. И я могу сказать, что если бы вымазали дверь, то есть сказать, что соседи ее помыли, нет. Если бы дверь вымазали, я бы увидела ее в вымазанном состоянии. А так нет, почему-то вот все двери забаррикадированы тут и обоями, и... бумагой и пленкой, чем только они не заклеены, они засраты просто в усмерть. Наша дверь, видимо, с нашей дверью решили обойтись аккуратно, раз мы такие несознательные, ее ничем не заклеили, не спрятали. Но я, если честно, вообще забурилась. Мы не выходили несколько дней из дома, и я, например, вообще не знала изначально ни о каком ремонте. А внизу на доске объявлений было написано, мол, так и так, чтобы двери спрятали, потому что будет ремонт. Я об этом не знала. Я забурилась, мне ничего не слышно, никого не слышу, никого не знаю, все. И звать всех никак. Поэтому я спряталась, мы несколько дней не выходили, мы купили себе провизии на несколько дней, вообще никуда не выходили, мы занимались своими делами, мы смотрели фильмы, играли в игры на компе, мы делали домашки, читали книги, занимались медитацией, и вообще нам было плевать абсолютно. Была ужаснейшая просто погода, поэтому мы специально заблаговременно сделали покупки и сидели в ожидании, сильный был дождь, сильный был ветер, и мы, короче, сидели, знаете, в ожидании, вдруг тайфун будет, еще что-то, чтобы не выходить лишний раз. И сразу мусор весь вынесла, коту все купила. Все, чтобы на несколько дней у нас было абсолютно все, и не надо было выходить на улицу. Оказывается, за это время начали делать ремонт, вот это объявление внизу висело, я об этом обо всем не знала. Зашла я в амбар купить себе что-то пообедать, потому что ужасно хочу есть, готовить некогда было, поэтому я купила себе на кулинарии картошечку запеченную и помидорчик. Это будет мой обед, без хлеба, без ничего. Вот так вот я сейчас пообедаю, помою помидорочку, порежу, сейчас подогрею картофанчик. И, в принципе, все, и буду заниматься работой, переоденусь, помою ручки, буду заниматься работой, и к 5 часам пойду за Дамиром. Потом мы пойдем вместе с ним со школы в амбар. Я уже говорила, зачем, и я вам обязательно покажу, что там за дамба, что там рухнуло и так далее. Но построено оно было отвратительно. Дело в том, что там поставлены плиты на маленькие такие камешки, много маленьких камешков, и, конечно, оно все просело и рухнуло. Если бы сделали наоборот, если бы все это было сделано из плит, и просто обложили этими камешками, просто, в качестве украшения, оно бы держалось. А так на эти камешки поставили плиты тяжелые, и, конечно, оно потихонечку проседает. Всегда говорю ребенку, как бы оно ни казалось, что там что-то прочное, еще что-то, лучше не лезть лишний раз, лучше не стоять где-то там на краю и так далее, потому что кажется, что прочно, а оно, здравствуйте. Все, где-то мой кот спит, что ли? Пойду его искать, все. До новых встреч!